Однажды мы решили коротко так в письме написать все то, что позабыли, маме своей просто сказать. Письмо получит мама, узнает из его, что лучше мамы нет для нас на свете никого! Письмо начинается так. Мама, привет! Восклицательный знак. Спасибо за торт в сухарях, что ты испекла нам на днях. Спасибо за то, что вчера ты с нами пошла на речку с утра. Спасибо за вкусный обед, за чай, пирожки и омлет. Спасибо за сны, за краски весны, за вкусный пломбир и за весь этот мир, за то, что ты самая-самая, мама моя, мама, мама, мама моя! Мы любим тепло твоих глаз, когда перед сном ты баюкаешь нас. И мы обещаем всерьез не бегать без шапки в мороз. Еще мы хотим написать, как нам хорошо с тобою плясать. Теперь тренируя вокал, прости, что разбили бокал. Спасибо за дождь, спасибо за снег, за первый мой шаг. И просто так, и за то, что ты самая-самая, мама моя! Мама, мама, мама моя! Мама! Мама, мама, спасибо за все.